Можно ли прожить всю жизнь в тюрьме? Есть ли такие люди вообще, которые вот сидят безвылазно всю жизнь? И если есть, почему они так живут, почему им это нравится? Вот в сегодняшнем выпуске будем с вами разбираться. Всем привет, с вами Миша Выплюшка, это канал бывшего осужденного. Сегодня такая у нас тема, можно ли прожить в тюрьме всю жизнь. Для тех, кто впервые на канале, я сам провел 12 лет в местах лишения свободы, чем я не горжусь. Здесь я просто рассказываю свой опыт, чтобы люди не совершали моих ошибок и смогли некоторые изменить свою жизнь в лучшую сторону, как это сделал я. Видео не несет никакой пропаганды, агитации, я за свободную, спокойную, мирную жизнь. Погнали. Сразу отвечу вам на этот вопрос. Да, есть люди, которые проводят практически всю жизнь в тюрьме. Но этот выпуск будет о том, почему. Почему они это делают. И делают они, кстати, это добровольно. Итак, перед просмотром можно поставить палец вверх, подписаться на канал, заглянуть там в описание. Там найдете ссылки на ВК, Инстаграм, на мои другие каналы. И кто хочет знать по этой теме больше, без цензуры и так далее, есть закрытый телеграм-канал. Как в него попасть, смотрите видеоинструкции по ссылке в описании. Итак, я встречал людей, которые просидели в тюрьме лет по 40. Ну, естественно, не за раз. За раз самый большой можно просидеть 25 лет. Это вот самый большой срок, который могут дать. Либо после этого уже, пожизненное. Люди сидели там по 5, по 7, по 10 лет. Выходили месяц-два и опять оказывались в тюрьме. Возможно, вам кто-то попадался там в каких-то видео старых, и вы помните, я вот лично помню, что был репортаж по какой-то программе, и там мужик говорил, что я хочу обратно в тюрьму. Мне здесь ничего нет, мне здесь некуда идти, я вот хочу там прийти, там попросить, чтобы меня отправили обратно в тюрьму. Да что далеко ходить? Помните фильм по прозвищу «Зверь»? Там, в общем, когда Савва попал в карцер, там сидел человек, который там уже что-то тоже лет 20 сидит. И вот он говорит, а потом уже, говорит, я сам садился. То есть его посадили за то, что он уронил плакат Сталина. Вот, нес транспарант Сталина и уронил. Вот его посадили, а потом, говорит, я выходил уже и сам садился. Мне, говорит, идти некуда. Все там меня отвернулись, не на работу, ничего никуда не берут, сам садился. Вот. Скоро, говорит, вот опять звонок. Буду, говорит, просить, чтобы меня здесь оставили в зоне жить. И действительно, есть такие люди, которые и вот репортаж был, да, такой, где человек говорил, что я хочу обратно на зону, уж не знаю, там пойти витрину разбить или чего. Что за психология? Почему? Почему этим людям вот так вот нравится, хочется жить? Смотрите, вот людей сажают туда, чтобы исправиться. Да? Также, то есть изоляция от общества идет. То есть там изолируют людей, которые не могут жить, не то что не могут. Идет изоляция от общества, чтобы, если у тебя есть желание и прочее, жить на свободе, ты все там переосмыслил и оценил, что здесь жизнь лучше. Вот. Но некоторые люди не находят себя здесь, и попав в тюрьму, им начинает там нравиться. Они не думают о том, что есть что-то большее, что есть другая жизнь, что ты можешь быть счастлив здесь гораздо сильнее, на мой взгляд. То есть ты можешь там, не знаю, путешествовать, можешь себе что-то купить, там, накопить на какую-то машину, купить какой-то себе там загородный участок, купить себе там какие-то, не знаю, кому что нравится, приставку, там, не знаю, завести домашнее животное. Это я перечисляю, кстати, все свои интересы. В общем, им это все не интересно. Был один мужичок, я рассказывал в ролике про смешные фамилии, по фамилии Голубой. И, то есть, вот он просидел в тюрьме тоже около 30 лет. И он, когда освобождался, у него, как ни странно, дочь, жена, уже там, наверное, поскольку, он сразу... Я, говорит, когда домой прихожу, все знают, но я сразу им говорю, что я ненадолго. Вот. Максимум там я был на свободе, говорит, месяца 2.
Были люди, которые были на свободе час. Это мой дядька, кстати. Он просидел в свое время 17 лет, но он сейчас не сидит уже 20 лет, он одумался. И почему люди так делают раз за разом? Я сам 4 раза просидел, да, но, знаете, дело в том, что мне в тюрьме никогда не нравилось, на самом деле. То есть я ее мог терпеть, да, скажешь, зачем ты осадился? У меня были причины, я вам как-нибудь сделаю ролик, если вы хотите, напишите в комментариях обязательно, почему я раз за разом садился в тюрьму. Что меня там туда так тянуло, я расскажу вам свою версию. Сейчас мы говорим о людях, которые вот туда попадают и там живут. Чем им там нравится? Я думаю, им нравится тем, что, в принципе, там за них все решают. Там жить вот в плане, если у тебя нет мозгов, то есть ты не можешь себя реализовать здесь и найти на свободе, то там тобой управляют, и это гораздо проще, чем здесь жить, думать. Надо ведь как-то там... Ну, это сложности, да? Как бы вот глупо не звучало, но зона для них – это зона комфорта. Здесь вот он освобождается, ему надо думать, как себя прокормить, как-то устроиться на работу, как-то ладить с людьми, которые на него, возможно, косо смотрят, ведь он так много сидел в тюрьме. Ну и много-много еще там разных моментов таких, которые для человека, который не очень амбициозный, не очень, скажем так, умный, не очень решительный, для него это реальные сложности. Ему гораздо проще, когда за него все решено. Ведь в тюрьме за тебя все решено, действительно. Ну, сейчас все зоны режимные, но они и раньше были там, ну, все равно какой-то режим у них был. То есть там все распорядок, режим настолько, что там вся жизнь расписана просто. Подъем, завтрак, развод на работу. Как правило, эти люди, которые постоянно сидят, они там работают. Потому что, с одной стороны, их уже поддерживать не могут всю жизнь, потому что они сидят в тюрьме всю жизнь. Во-вторых, это для них занятие, времяпрепровождение. То есть они там живут, понимаете? Они живут там, как мы живем здесь. То есть для них это нормальная среда обитания. То есть вот это его дом. То есть он у себя дома просыпается на работу, завтракает в столовой, идет на работу, возвращается с работы, приходит, смотрит телевизор. А только вот у него условия такие. Он находится в мире, где такие же, как он, где его контролируют, где там его выводят на проверку, его заставляют вот это все, грубо говоря, делать, принуждают, да? То есть его принуждают вставать в определенное время, идти обедать в определенное время, завтракать, идти на работу. То есть там все автоматизировано, им там, ну, проще, реально. То есть им не надо заморачиваться. Они иногда там могут бухнуть, иногда там, не знаю, ну, в основном бухарики это такие, потому что, как правило, те, кто торчат, они больше любят свободу. Вот, свободу, тусовки. В общем, вот такой расклад, понимаете? Здесь они не могут себя найти, а там они как бы, ну, реально как дома. То есть тюрьма для них это казенный дом, и вот они там, общение у них, все, и даже на работе. Такое вот все там о преступлениях, там, о том, что там их устраивает, не устраивает со стороны блатных там, и так далее. Все, им ничего не надо. Серьезно, вот я видел таких людей, блин, и вот целый у нас был в Архангельске отряд таких вот дедов, пенсионеров, которые просто, ну, всю жизнь просидели в тюрьме. Вы меня спрашиваете, а как вот там вот есть те, кто там на пенсии? Тогда есть люди на пенсии. Я вот, в принципе, дедов сам люблю. Я вот сейчас лежал в больнице в плане того, что с ними интересно пообщаться. Они повидали жизнь, там, они рассказывают, что там было при Союзе, что там было в 90-е, там, ну, разные такие вот. Они все могут, все умеют, там, своими руками, там, чуть ли не знаю, там, замки у себя на участках строят, там, все перекапывают, все делают. В общем, настоящие мужики такие, деды, я таких люблю. Но тюремные деды – это другая фигня. Представьте человека, который просидел всю жизнь, вот так вот прожрал казенные харчи, который освобождался, совершал какую-то хрень и опять заезжал. И сейчас он, не имея ничего не видя, кроме тюрьмы, и очень сильно жестко деградируя за все это время,
еще и старый ворчащий пердун, извиняюсь за, вот, может быть, кого-то оскорбил. То есть это все, вы понимаете, что там как бы очень тяжелые люди, очень тяжело с ними разговаривать. То есть люди реально как бы прожили всю жизнь в заточении, ни хрена не видели. Кстати, если постоянно сидеть, соответственно, то есть ты не видишь баб, и это тоже для твоего организма, для твоего характера, для твоего там сознания, вот это лишение, если ты нормальный мужик и тебе как бы требуется и хочется, но ты всю жизнь проанонировал как бы и не видел толком баб, потому что ты сидел в тюрьме, то есть это тоже, знаете, очень сильно влияет на человека, на его характер, на его поведение, на его изменения. А вы представьте, люди, которые сидели там по 30, по 40 лет и не видели баб. Я вам отвечаюсь, мне иногда, манда просто снилась. То есть до такой степени, что я просто, мне снились голые бабы, там, мне там что-то там постоянно какая-то канитель, вот там, не знаю, там, тёлки, флирт, я там, то есть, я там сидишь, смотришь какой-то клип, там, не знаю, там кто-то ляжкой блеснет, все. А вот эти люди, которые сидят постоянно, они вот из серии как монахи, знаете, только на максималках. Если монахи, они добрые, уходят в монастырь и там молятся, делают добрые дела, там выращивают там редиску, там что-то еще, то тут нет. То тут как бы они такие, я тоже называл это мужской монастырь, когда там находился. То есть они там озверевают из-за этого. Но это их выбор, они прям вот как-то вот не знаю почему, они становятся такие женоненавистники. То есть они там, вот да нахрен она нужна, эта жена, там эти дети, алименты, еще что-то. То есть все. А для них вот, не существует этого мира, в котором мы живем, нормального, человеческого. Для них не существует нормального общения, для них не существует отношений между мужчиной и женщиной. Вот. Для них существует только вот это автоматизированный участок земли, огороженный, где все решают за них, им не приходится особо думать, они живут реально в основном на инстинктах. Инстинкт покушать, чифернуть, посмотреть телевизор, то есть и вот так вот проходит у них вся жизнь, представляете? И такие люди действительно есть, и я никогда их не понимал, я никогда не хотел таким стать, хотя да, я сам провел 12 лет, ребят. Но еще раз повторюсь, если напишите в комментариях, я сделаю ролик, почему вот со мной произошло именно так. Вот. Вот такие дела. Я не буду там поименно перечислять, кого я видел из них и как они, что они из себя представляют. Это, конечно, зрелище печальное. Вот. Я вот лично общаться с ним никогда не мог, потому что это пересидки. Вот, так они называются. Люди, которые пересидели и еще пересидят. То есть все, тюрьма, как бы из них уже не выйдет никогда. Они выходят, здесь не могут себя найти, опять садятся, освобождаются и еще сильнее не могут себя найти здесь. Потому что с каждым разом все тяжелее и тяжелее им становится здесь находиться на свободе. То есть для них это уже все. Для них жизнь в зоне это вот жизнь, а здесь как бы я не знаю. То есть это люди, которых надо контролировать постоянно. То есть когда тебя судят, там формулировка такая. За данное преступление там, суд посчитал, что нужно применить наказание, связанное с изоляцией от общества. Вот как, понимаете, с изоляцией от общества. Просто некоторым людям, которые туда попадают, эта изоляция начинает еще и нравиться. И вот они там изолируются, самоизолируются, как мы сейчас вот, изолировались год назад. Кстати, мне было легко сидеть в карантин дома, потому что мне сидеть не привыкать, так сказать. Вот. И вот там люди начинают жить, реально жить, проживают свою жизнь. Кстати, если вам интересно, куда они деваются, когда умирают, я ни разу не видел возле зоны какого-то кладбища с безымянными там номерами. Это есть где-то, знаете, где для пожизненников. Там тела не выдают. А на обычных зонах общий, строгий и даже особый режим, там тела выдают. Вот, вот как-то так. Вот.
То есть они умирают. Если их некому хоронить, естественно, их похоронят где-то там, короче, за бюджет, там, не знаю, города. Кремируют, не кремируют, закопают. Не знаю, что дешевле, что дороже. Вот. Если есть какие-то родственники, то вот, в принципе, вот так и все это происходит. То есть был человек, у тебя какой-то дальний родственник, который всю жизнь сидел в тюрьме, а тут тебе говорят, тебе надо его похоронить, забирай труп. Ты говоришь, нормально, что? Я его знать не знаю, слышал, что он вроде где-то есть и постоянно сидит в тюрьме, а теперь мне его еще и как-то надо похоронить. Вот такие дела, вот такую жизнь люди ведут. Я ее ни в коем случае не одобряю, не понимаю. Ребят, я рад, что я из этого выбрался. Я рассказываю на канале, как я смог это сделать. Вот такие дела. Рад действительно, что смог изменить свою жизнь в лучшую сторону. Я не нарушаю закон ни в коем случае. Действительно радуюсь жизни, радуюсь тому, что вот происходит сейчас в моей жизни, в моей судьбе. Не всегда все гладко, но в целом я рад очень изменениям. На этом, наверное, закроем эту тему. Я думаю, вы меня поняли, услышали. Обязательно пишите темы, какие вы хотели бы услышать еще в комментариях. Надеюсь, лайк заслужил. Это несложно, это бесплатно. Я добазарился с Ютубом. Все, лайки ставите. Ничего с карты ни у кого не списывается. Вот. Смотрите ссылки в описании, в закрепленном комментарии, что-нибудь найдете для себя интересное. И огромное спасибо всем спонсорам канала, кто нажимает синенькую кнопочку «Спонсирует». Меня очень сильно поддерживаете, продвигаете меня по ютубу. Ребята, берегите себя, берегите свое здоровье, своих близких, свою жизнь. Не попадайте ни в какие плохие ситуации. Слушайте меня, мотайте на ус, делайте выводы. А с вами был Миша Выплюшка. Всем добра, увидимся.